Доброго ранку, Україна. Нагадую, ви дивитеся спеціальний випуск нашої програми. Говоримо про тонкощі та новини Євро 2012. У студії з нами Артем Фаранков. Знову ж таки, почали трошечки про Євро, і про відкриті кордони, і про те, скільки до нас українців завітає гостей із інших країн. Як вважаєте? Останні новини, от, зокрема ж у Дніпропетровську, як вони позначаться? Чи правда, зменшиться потік туристів до нас? Скажімо так, напевно, не нужно бути сім'яді в Албу, а щоб відположити, що хорошо ці новини сказали... оказаться не могут, да? Значит, ну, они могут значит, либо она, остаться она, незамеченными, нет. дай бог, либо повлиять негативно. Скорее всего, они негативное влияние окажут, и, конечно, нужно предпринимать категорически экстренные меры для того, чтобы хоть как-то вот этот вот негатив снять и, может быть, добавить позитива. Потому что проблема заключается в том, что, на мой взгляд, мы не знаем, как формировать имидж собственной mm -hmm. страны позитивный имидж. Вот сейчас, если посмотреть, что о нас пишут, что о нас говорят, что о нас снимают и показывают за границей, то выяснится, что сплошной негатив, сплошная политика, сплошные разговоры о каком-то бойкоте mm -hmm. вот, и так далее. То есть попытка, скажем так, отделить футбол от политики, то я обеими руками только за это, что мы должны говорить о футболе и об экономике мероприятия, о том, как оно должно быть организовано, но не о вот этих вот бойкотах и прочем, mm -hmm. потому что чем тем больше мы сами себя накручиваем тем меньше у нас будет праздника, тем меньше вероятность того, что это будет хорошо. Ну у вас есть информация, как сейчас правде сдают квитки фаны? Чуть-то також выкровленные не Сейчас, насколько я понимаю, насколько я знаю ситуацию, фаны замерли в полупозиции, уже уже купили, то есть очень многие купили билеты и сейчас ждут. Они пытаются разобраться. Вот этот момент им очень важно вбросить позитивную информацию, что ничего страшного в Украине не происходит, что простите борщ с помпушками и горелка такая вот эта, ну щоб тянулось, як говорится. А она гораздо важнее. Ну и хороший футбол, разумеется, поход и, ну, цены на где там расположиться, что поешь, что выпить, а, а это гораздо важнее, чем весь вот этот политический антураж mm -hmm. вокруг этого. А эти ролики та просто інформація, новини, які з'являються в інтернеті. Е в яких Україна висвітлена, ну, в такому негативному негативному світлі, як вважаєте, це комусь окремо вигідно чи це просто тенденція, як на моду, знаєте, е Модно про это писать, и засобы массовой информации просто почали поширявать. Я считаю, что безусловно, за этим стоят определенные люди, и компания против Украины ведется. Дальше можно догадываться только, кто конкретно этим занимается. Ну, безусловно, ведь как нужен инициирующий толчок, то есть вот сбросить какую-то тему, а дальше люди уже начинают сами накручивать. Это ну, известный в СМИ эффект, и более того, известно, что с помощью СМИ можно создать любой имидж страны, вот категория любой имидж любого события, как бесконечно положительные, так и бесконечно Ну, мы сейчас стыгаем сделать позитивный имидж в нашей стране. И как это можно сделать нам? Вот, звучать... Я делаю для этого все, что могу. Вот лично я, понимаете? Я по два-три раза в день общаюсь с иностранными журналистами, пытаюсь до них донести, что, ребята, у нас все классно, у нас хорошие люди, которые, да, мы, может быть, меньше улыбаемся, чем вы, зато мы улыбаемся искренне, чем вы, потому голову. что они умеют эту вот эту свою улыбку надеть на, себе, на, себя и ходить. А мы, если уже улыбаемся, так, все, значит, мы возможно, действительно благорасположены к человеку. Ну, сейчас, пока я на... як я вкламали. Дуже приємно і відчувається це справді. Ну, а поки що наші піарники думають, як правильно прорекламувати Україну. Як заохотити європейських фанатів проїхати до футболу до нас? Ми з аналогічним питанням звернулися і до звичайних українців. Зараз і дізнаємося їхні варіанти, як виправити ситуацію. Снізі ціни не на гостиниці. Саме больної вопрос. треба, я думаю, все таки встановити адекватні ціни на готелі, хостели і взагалі на інший сервіс, тому що неадекватно, коли за намет беруть там. Вдвічі втричі дорожче ніж у європейських таборах. Треба, щоб порядок був, щоб не там не стріляло. Політичні от вопроси немножко надо відстранити чуть-чуть іменно 12 Зробити нормальні дороги. Розповісти про те, яке в нас гарне місто, наприклад, якщо саме до Києва, яке гарне місто Київ, гарне місто Львів. У нас дуже чудове, прекрасне місто Харків. Тільки дівчатам такими щалінами, як ви це здати условия. Не готові ми прийому фану. Пане Артему, как раз две очень интересные Думки. по первых на подтверждение ваших слов Что нужно все это делать А по вторых не готовы, говорят Не готовы мы к встрече фанів никак Как вы а, думаете Я вам скажу, человек, который произносит это Он наверняка говорит так, потому что у него сложилось Такое впечатление. <свечес> он ведь не проводил Мониторинг наших отелей там, Он не знает доподлинно ситуацию с нашими дорогами С железнодорожным, там, автобусным транспортом У него просто, благодаря СМИ Благодаря всему вот этому антуражу негативному Сложилось такое впечатление, ну, что мы не готовы Смотрите, что получилось с гостиницами. Да, мы допустили, что... На Западе создался имидж. То есть Украина далеко не богатая страна, но при этом с совершенно чудовищными, неадекватными ценами и отвратительным сервисом. В то же время у нас, я это прекрасно знаю, я постоянно общаюсь по этому поводу, я знаю, есть абсолютно реальные предложения по реальным ценам. И с гостиницами, и с турами целиком, и с обеспечением других там, сервисных услуг, там доставка к месту и так далее. Я просто постоянно общаюсь с туроператорами, которые, которые этим занимаются. Это все есть, но мы не можем это подать. И кто-то, кто-то, может быть, злодей какой-то, который вот стоит за Украиной и пакостит нам, он сделал таким образом, что на Западе именно негатива о а нас больше. Ну, может это и украинский менталитет, мы привыкли прибедняться немного, чтобы не зазнаваться, не пишаться за НАТО. Это как раз о международному таком разрезе, оно нам и заважает просто представить себя адекватно? Да мы просто этого не умеем, у нас нет опыта. Необходимо. Вот если мы мечтаем там, еще об Олимпиаде, там, поторговаться за Олимпиаду, добыть ее и как-то провести, мы должны, мы должны формировать имидж страны. Имидж страны не просто какой-то абстрактный, а совершенно конкретный. То есть вот у нас хорошие люди, вот у нас замечательная кухня, вот у нас такие достопримечательности. Обейте, давай, Приезжайте к нам, вы вот у нас тут побывайте и потом захотите сюда вернуться еще не раз. Я считаю, люди это раз. Я считаю, что у нас очень хорошие гостеприимные люди по-настоящему. И иностранцы, я думаю, с этим столкнутся. Если не брать там, отдельных отморозков, то у нас в большинстве просто но, очень добрые. Ну, есть разные, люди. да. Но ну, в большинстве я тебя. считаю нашего человека хорошими, причем лучше, чем европеец Ну, вот такое мое мнение. Затем у нас прекрасная кухня, которая для них достаточно оригинальна. То есть берем сало, берем борщ с помпушками, берем вареники с вишнями. Все это, разумеется, запиваем. А, я думаю, как там, по-моему, Остап Резный, украинский Ну, монотлаева. скажем так, нет, ну и горилочка, святое дело, и узвар, да? И вот это а соление наше и так далее. Господи, вы, пусть они только попробуют. То с футбола только початок. початок Разумеется, нет, футбол это основное. Понятие нужно понимать, что когда мы говорим о дорогах и так далее, это все равно, ну как это приправа к основному блюду. Угу. То есть все равно для фана будет главное ну, попасть на стадион. Или классно поболеть ну, в нашим Ведь... стадионом тогда. У нас ну, класс... я поставил эту оценку. Ну, у нас классные стадионы. Вот смотрите, я же был на чемпионате Европы в Австрии и Швейцарии. Знаете, конечно, это ну, уже разв... очень развитые страны, то есть со всей инфраструктурой и так далее, но стадионы там были гораздо хуже, чем наши. Поверьте, это мелкие стадионы, части из которых вообще специально надстроили разборными конструкциями, для того, потому что им не нужны 40-тысячные стадионы. Им нужны стадионы по 17-20 тысяч от силы. А у нас сейчас очень классные стадионы. То есть реально, да, мне не нравится, допустим, что в Харькове и в Киеве у у нас на стадионах остались легкоатлетические дорожки. Я, возможно, понимаю, что государственные интересы и интересы других видов спорта это подразумевают. Но я, как человек, имеющий отношение к футболу, разумеется, за чисто футбольные стадионы. Поэтому Львовская, Львов-Арена и Донбасс-Арена в Донецке, это, конечно, это хорошо. И поверьте, любой иностранец, который это видит, Тож говорить ті ж слова, Це хорошо, і не тому, що я живу в Україні і хвалю свою да? Ви можете компетентно порівнювати. Але ми, як знаєте, як то кажуть, театр починається е, з вішалки, як завжди, він починається із гардеробу, Ну а візит до країни починається все ж таки із кордону із митниці. Е, як готова, е, чи готова до прийому футбольних фанів наша митниця? Дізнавалася наша країна онлайн. Загородько у прикордонному чопі на пункті пропуску Тиса. Як зміняться умови роботи митниці за місяць, коли на чинності новий Снізнайтеся вже зараз. Вітаю, друзі! Отож, країна онлайн на кордоні України та Угорщини. Це митний пост ТИСА, один з найбільших на західному кордоні України. Зараз про те, як він облаштований, нам розповість заступник начальника цього митного переходу Володимир Лозор. Доброго ранку, пане Володимире. радий вас бачити. Ми зараз, я так розумію, в самому серці митного переходу, де відбувається огляд документів, вантажів та самих автомобілів. Взагалі, скільки таких от транспортних коридорів, таких через кордон українсько-угорський, ото в цьому місці. Ми зараз знаходимося в пункті пропуску чоп митного постати ЧОПської митниці. Саме на ділянці виїзд з митної території України бачимо. Тут 5 смуг руху на виїзд з України для легкового транспорту та 5 смуг руху для вантажного транспорту. Тут виїжджають громадяни, тут виїжджають комерційні транспортні засоби, які перевозять або можуть перевозити товари суб'єктів підтримської діяльності. Скільки за добу найбільше може пересуватися автомобілів через цей митний перехід? Проектна пропускна спроможність митного переходу. Що мито постатиста складає 3500 легкових транспортних засобів та 500 вантажних транспортних засобів? Зараз багато говорять ну, в великій Україні, континентальні, будемо так називати, про спрощення правил перетину кордону. Ви відчули в своїй роботі якісь зміни щодо цього? Так, звичайно, ми відчуваємо зміни. Зменшується кількість митних оглядів у пунктах пропуска з метою прискорення пасажирів і вантажу потоку, зменшуються відповідні митні процедури, їх кількість зменшується, а також останні, а також зараз по особи митних органів проводиться попередній документальний контроль, який ми проводимо по відношенню до вантажів, які в'їжджають на митну територію України. Зв'язку з цим. Необхідність проходження водіями е, служб, таких як ветеринарний контроль, фітосанітарний контроль та е, служба санепідемконтроль. зараз не, не потрібно водіям проходити і відстоювати в чергах е, по тих служб, тим самим е, приск... здійснюється прискорення пропуску вантажів через митний кордон України. Пане Володимире, хотілося б на собі спробувати, як зараз працює митниця чи можу зробити такий символічний перехід через кордон України та Угорщини. Якщо у вас є для цього. Паспорт для виїзду за кордон, тоді, будь ласка, спробуємо. Дякую. Якщо ви звичайний пасажир туристичного приміру автобуса, митний контроль вам проходить дещо простіше, поки митники перевіряють автобус. Тут прикордонники перевіряють уже вашу особу. Перейти зараз через кордон так просто неможливо, тому що це буде порушенням законів, але власне навіть от з таким от документом ви це можете зробити. Що ж, пане Артема ще побачили нашу митницю? Як думаєте, якщо так е, уявити собі, не буде шоком для туристів, які приїжджають з інших країн, е, коли вони перетнуть кордон? Бо відомий ж факт вже та, 10 років можливо тому. От, е, Польща ще от, вона одна, а от кордон буквально за три метри, і зовсім інша все територія України відрізняється ж кардинально. Що змінилося і не буде тут стресу? Мені кажеться, що у нас багато мазохізму. и много любви к почему-то к поливанию самих mm -hmm. себя. Я не думаю, что там возможен какой-то шок. Ну, в конце концов, они что, какие-то не такие люди, которые к нам приедут из других стран. Ну, чего? У них что, дыр не бывает в дорогах? У немцев полопались все их хваленые автобаны, потому что у них были заморозки, которые, которые давно не было. То есть, если в Европе похолодает, они будут испытывать проблемы с дорогами. Они сейчас говорят, что им, по-моему, 5 миллиардов евро нужно на ремонт дорог. Вот. А, конечно, они к такому не привыкли, для них это вообще ужас и стихийное бедствие. М -м. В принципе, я считаю, что ничего такого жуткого в нашей стране нету, чтобы так уж могло прямо ум… шокировать. То есть, другой вопрос, чтобы таможня не встретила их так, чтобы держать 7-8 часов на кордоне, вот это для них <okus> aberし, то, сходу <pus> было бы шоком. Но правила мытного кодекса, и Я надеюсь, что они сработают. Вы понимаете, у нас могут быть какие угодно хорошие законы, они могут не сработать, дойдя до конкретного исполнителя. Вы уже торкнулись о сумме, которая, ну, может Биться Німеччині для того, щоб підлатати їх шляхи. А от скільки ж ми витратили на євро 2012 тисячі Україна приблизно е, 106 мільярдів гривень витратила. Ми зараз можемо побачити тут і державні кошти, і місцеві бюджети та інші джерела разом ось така. Е, Ну, серьезно, сумма. На вашу думку, как оглядача, эти гроши справді эффективно выкорастані? Смотрите, однозначного ответа не будет. Я вот не скажу, да нет, классно, все сделано. Разумеется, и разворовали часть. Я глубоко убежден. И часть не по делу. Например, сделали где-то дорогу, которую потом пришлось срочно переделывать, потому что делали некачественно, она полетела и так далее. Вопрос только в том: смотрите, а нужно к каждому проекту подходить отдельно, каждый объект оценивать отдельно и четко понимать, что есть расходы чисто на футбол. Чисто на стадионы mm -hmm. это одно. Да? Это вот для футбола, для евро. А то, что мы потратили на строительство новых дорог, на ремонт старых, на новые аэропорты и на возведение гостиниц, ну все гостиницы это частные средства, государство это вообще не имеет отношения, а, вернее только, только в том плане, что они льготное налогообложение сделали. А, так вот, Вам нам, же, раз... это, нам же это останется. Нам не дали, и мы сейчас, вот, ну все очень любят задавать вопрос, а купится ли евро? ну, блин, я не знаю, что это, критерии мне, что такое купится? Это значит, что вы точно вот эти 106 миллиардов положили, там, из которых половина частного капитала, да? Значит, кто-то э, по, сразу после финального, после финального свистка в финальном матче Евро заносит чемодан с вот этой вот суммой денег. Или больше, или меньше, да? И я... мы узнаем. Но ну, невозможно это посчитать. Вопрос критерии. не говоря уже о том, каково психологическое воздействие, каково имиджевое воздействие этого турнира, как он ну, скажется на развитии нашего футбола, все-таки спорта номер один на международном авторитеті України так далі, це вже совершенно ще на довгу Ви, ви знаєте, те, що от ми говоримо про доходи та витрати, це тема я впевнена, цікава кожному. Ми продовжимо про це говорити. Після чого будемо говорити про те, якою ж побачить Україну іноземні туристи, та чи варто нам, українцям, їхати до міст, що приймають євро, чи ж навпаки ліпше спокійно відпочити в них до або після того, як туристів стане менше. Шак каша і Біль у спині, радикуліт, сколіоз, остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків. Позбавитись болю в спині вам допоможе методика Євмінова. Її секрет у відновленні хребта завдяки його розвантаженню, тренуванню глибоких м'язів спини, поліпшенню живлення. Методика позбавляє не тільки від болю в спині, але й усуває саму причину захворювань хребта. 10 хвилин щодня в домашніх умовах на профілакторі Євмінова, і ви позбавитесь болю в спині. Методика Євмінова доступна та ефективна у будь-якому віці. Вечір пам'яті Миколи Мозгового, 3 червня, Палац Україна. Найталановитіші зірки виконують улюблені пісні, які подарував світові Микола Мозговий. Наша вдячність, пам'ять і любов. Завжди ваша каша піпсяночка. Доброго ранку, Україна! Це спецвипуск нашої програми. Ми продовжуємо розмову. Трішечки торкнулися буквально теми коштів, доходів і витрат. А, про букмекерів давайте поговоримо. Тобто, як зароботать на футболі, посадіть. Можна і так сказати, які ставки щодо України. Чи выиграет той, кто поставит на Украину, скільки и взагалі чи все прогнозы, что до того, кто станет переможцем? Средний коэффициент на победу Украины на Евро 41. Это означает, что если вы поставите 10 гривен на победу Украины, а, а и она действительно победит, то получите 410 гривен ответа. Это Украина где-то середняк по котировкам букмекерским. Украина середняк. Для меня даже неожиданно, но это поправка на хозяина. То есть, может быть, ему будет помогать, родные стены и так далее. да, Потому что по многим котировкам, например, такие сборные, как Хорватия, Чехия и так далее, находятся позади нас. А так, в принципе, мы где-то... А кто же лидер? Лидер, тут это тоже не оригинально, лидер Испания. То есть на нее средний коэффициент 3,75. Второй идет Германия, которая, иногда она равняется с Испанией на тот же коэффициент 3,75. Ну, где-то четверка у нее в среднем. Третий идет Голландия, на нее коэффициент 8. То есть... Mm -hmm. 80 гривен ответы на десятку поставленную. А дальше идут... Ну, англичане, они немного занижают коэффициент на свою сборную, потому что они за нее будут болеть. То есть у англичан где-то 9 mm -hmm. на победу Англии, а у других контуров где-то 13-15. Где-то там же на уровне француза 12 15 приемно. Ну, а вот скажите... Ну, это ж вы понимаете, что это абстракция. А аутсайдеры записные аутсайдеры это Ирландия и Дания. Причем Дания вот просто везде подойдет в последний. Посмотрим, что покажет. Кстати, че все эти прогнозы за вашим досвідом человек конкретно и на кого рубила наибольшие ставки? Я вообще считаю букмекеров лучшими специалистами по спортивным mm -hmm. событиям, потому что они ставят свои, ну, они отвечают своими деньгами. То есть они рискуют деньгами, потому что когда... сможем... делать вот это бла-бла-бла это же не экспертиза, а вот когда ты отвечаешь конкретно, можешь понести серьезные потери. Это очень серьезно. Сколько будут коштовать квитки, какие не будет тут спекуляции, махинации, потому что уже говорим про деньги. То давайте и тут. Ну, пока попробуем. еще, слава богу, можно купить билеты просто так. Я думаю. Что, разумеется, не обойдется без спекуляций. Но поверьте, спекуляции были и в Португалии в 2004 году, и в Германии в 2006, и в Австрии, и Швейцарии в 2008. Так что все это был как вопрос, чтобы это не зашкаливало, не переходило разумные пределы. На лякают безпека туристи, у нас самих лякают, что будет небезопасно, небеспечно, стюарты э, мало, чи не такие, чем взагалі сейчас не так. На скільки Скажем так, думаете? Меня больше всего пугает то, что до сих пор не пойманы те, кто устроили вот эти взрывы в Днепропетровске. И даже в неменяемых версиях по этому поводу я так и не услышал. Вот это, вот это для меня вопрос. Угу. А что касается безопасности на наших стадионах, а тут следует понять, что евро оно немного отличается от допустим, от национального чемпионата. Здесь же не будет фан-секторов. Здесь разброс угу. идет продажа билетов. Здесь же нельзя пойти купить тысячу билетов и посадить, условно говоря, своих друзей-фанатов. Да? Ну, просто у фанатов денег не хватит на это. И поскольку не будет фан-секторов, то не будет, скорее всего, и организованных выбросов пиротехники в таких количествах, как это, допустим, у нас случается или каких-то там серьезных разборок. То есть это скорее вне стадионов. Но я буду надеяться на то, что каждый во время евро будет держать в голове, что это моя страна и имидж моей страны. Вот это, то есть нужно быть патриотами. То есть от нашего патриотизма зависит практически спокойствие, чтобы стримать и себя, и соседа, который изнервовался там, и очень активно стал болевать? Ну, футбол взагалі подразумевает, що все таки це очень воспринимается нормально. От про наших туристів, як вони будуть самі від'їжджати і як до нас будуть їхати туристи, зацікавлені у футболі буде буквально зараз. Як працюватимуть на митниці спеціальні пункти з пропуску фанів до Євро 2012, вже готовий розказати Костя Загородько, який разом з країною онлайн у прикордонному чопі. Зовсім згодом на багатьох митних переходах України на кордонах з іноземними державами, особливо з Європою, очікується величезний наплив іноземних туристів, які приїздитимуть до України до Євро 2012 як правило, будуть пересуватися автобусами. На це розрахована оця реверсна смуга, По якій ми рухаємося спочатку. Матча десь у Львові більше іноземних громадян, Болівальників будуть рухатися, звісно ж, на територію України. Тому ось оця реверсна магістраль. Буде працювати в бік в'їзду в Україну і навпаки, коли вболівальники повертатимуться, а їм там зручно якраз переходити кордон України саме в цьому місці, тоді буде можливість спрямувати цей потік вболівальників, які повертаються в реверсному режимі уже на виїзд з території України. Ось така емблема Євро 2012 не дасть заблукати вболівальнику, який скоро приїде до нас в Україну через можливо і цей митний перехід Тиса, де побувала сьогодні країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень. по нертоямой якраз торкнулась я темы вкзивники, вот того, что, ну, не заблукают туристы у нас, правда, не заблукают? Чи, снова же таки, как вы говорите, с собой мы накручиваем, когда говорим, что вкзивники в нема, и мову никто не знает, и в все. Дуже ну, конечно, типично. лучше исходить с той точки зрения, что поедут нам дебилы, то есть и ну, есть такая в системах есть такое понятие дуракоустойчивость, устойчивость да? то есть нужна максимальная дуракоустойчивость. То есть ну, мы исходим из того, что прибывает человек, который вообще ни бы не мы, ни кукареку, кроме как на своем родном языке, мы его не знаем, то есть и должны делать все указателя утыкать ими все, чтобы он никак, нигде не заблудился ни разу. Это, безусловно, так. Единственное, что меня смущало, что мы раньше эти указатели не делали. Вот смотрите, мы столица Европе... Вот Киев, столица европейского государства. Почему раньше нам не нужны были указатели на английском языке? Почему только под евро кинулись? Я надеюсь, у нашей власти хватит ума не убирать их после того, как, после того, как евро закончится. А то ж хватит ума, и все обратно восстановим. Я думаю, это прекрасный привид, больше за этой туристов и наземцев. А вот скажите, Заохотити то футболом ми вже заохотили. А що ми ще можемо пообіцяти таке цікаве не тільки для туристів іноземних, а й для себе. Ну Хтось же буде їхати з невеличкого міста, давно хотів приїхати, не мав приводу, а тут приїхав, що буде їх чекати? Ви знаєте, во-первых, все одно футбол, от мені кажеться. А во-вторых, я думаю, що більша частина наших людей не знає, як це класна фан-зона. Вот что это такое общение, вот когда ты попадаешь в толпу твоих единомышленников по определению. Потому что даже если человек болеет за другую команду, не твою, за чужую, за твоего врага, он твой единомышленник, потому что он тоже любит футбол, потому что он вот на таком эмоциональном уровне, на таком подъеме находится, ты с ним на одной волне. Вот это вот, вот наверное, правильный термин в этом случае. Вот это вот будет главное. Что посмотреть в городе? Ну, я не думаю, что большинство фанатов они не сильно все-таки интересуются какими-то культурными достопримечательностями и uh -huh. так далее. Они едут сюда хорошо отдохнуть, расслабиться, поболеть, надсадить глотку, пообщаться с себе подобными. Ну и посмотреть. Прежде, прежде всего посмотреть стадионы. Ну, есть, конечно, фанаты, которые любят культурную программу. То есть, там, допустим, я считаю, что нормальный человек, попадая в Донецк, должен обязательно садиться в автобус и ехать в Светогорск, потому что это совершенно восхитительное место. Допустим, попав в Харьков, он обязательно должен прокатиться на канатной дороге и на детской южной железной дороге. Обязательно. То есть, вот это, и походить аллеями лесопарка, потому что говорят, что Киев город Каштанов, а я вот вспоминаю, что и Харьков это город Каштанов, восхитительный зеленый город. И тогда Львов это просто песня, застывшая в камне, которую только надо бы чуть-чуть вот подмазать подмарафетить, привести в порядок. Это действительно европейский город, он для них как родной, для тех, для выходцев из центральной Европы. Просто каждый человек найдет для себя здесь что-то замечательное. А Это еще что -то... якщо це людина з України, і знову ж таки, коли купувати квитки, бо ми якось більше про іноземних туристів піклуємося, а що своїм власним? Чи варто зупинятися у друзів? Чи, варто... Чи зможемо ми, українці, ось, буквально їздити один до одного в різні міста економічно? Воно ну, приїдно? я точно, точно, думаю, що наші люди не будуть останавливатися в гостиницях. Розуміється, футбол подразумевает хорошу компанію. Да? Тому я думаю, що зараз всі договорюються по родственникам, по друзям. Все це, це якось вирішується. Я, допустим, вот собираюсь мотаться из Киева в Харьков и обратно, а там уже как Бог на душу положит, где там четвертьфиналы, полуфиналы и так далее будут проходить. Но ну, у меня особая у меня что -то работа. То есть я не вправе испытывать какие-то там особо буйные эмоции, то есть на нее немного другое. Ну, я просто знаю, многие мои друзья уже закупили билеты. Разумеется, в основном покупают все-таки там, где живешь, там и футбол смотреть будешь. Но, разумеется, стремятся и поездить за родной сборной. А, насколько я знаю, будут организованы чартерные поезда. Допустим, сборная проводит матчи в Донецке, разумеется, из Киева. Поедут не только иностранные туристы, англичане да французы, а поедут много украинцев. Это так, очень удобно, сел утречком в поезд, ребят днем туда привезли. Только запчастно треба знать про маршруты разумеется, и рейсы, правда? Разумеется, разумеется. Вот это вот проблема с информацией у нас, то, что мы привыкли все делать в последний момент, то, что до сих пор у нас нет полного расписания железнодорожных рейсов. То есть транспортная проблема, она очень серьезная. Ну, я думаю, и, конечно, что... мне тяжело сравнивать. Я был в Германии, я был в Австрии, в Швейцарии. Возможно, в Португалии тоже были такие проблемы. Мы все время любим... Нам нельзя сравнивать себя с Германией. Нам надо с португальцами все-таки себя сравнивать. Я все-таки думаю, что Дасте нам намного больше, чем мы сегодня думаем мы. Совершенно справедливо, потому что мы привыкли все делать в последнюю ночь. Это менталитет такой. Вот есть такой думаю, мне, что все у нас будет добрый и все мы справимся. Дякую еще за витал меня сегодня. Вам спасибо. Приглашайте. Щойно ми говорили про те, наскільки кордони України відкриті для туристів та які тонкощі їх перетину для гостей країни та власних відпочивальників. Свої запитання та ідеї для розмови у студії надсилайте на адресу, що бачити на екрані. А для того щоб запросити країну онлайн і на ваше підприємство, варто писати за адресою країна собачка онлайнua ми з радістю розкажемо про вас усій Україні.